Идеально. Нам хочется, кто с нами будет сегодня Нет, встречаться. Нет, Игорь, ты как бы опоздал. Нет, нет, Есть секретарь, есть первый зам, есть второй зам. Вы кто?

мы знаем, мы, мы же не с Марса прилетели. Да. Поэтому давайте нам человек сейчас я Сейчас мы тут Что не боятся на запросы? Что не боятся? В рубеже мы уже были, нормально а, все, да, вообще не прошло. А, да. Лично у меня есть приказ. Да, покажи, покажите, покажите. Давай его выйдет, покажите. Давай, можно выйдет. Давай, покажите. Я при исполнении нахожусь. Представьтесь, покажите, пожалуйста. Покажи. Покажи. Покажи вы обязаны Пожалуйста, представьтесь, почему вы здесь стоите? Тихо, тихо, минуту. Да тихо, тихо, ну, давайте пообщаемся. Вы сейчас, сейчас делаете Я вам еще раз говорю. Человека послали, сейчас он спустится. Ну так и скажите. А я так и скажу. А, ага. а, Я не хочу вам представляться. Я, я, выполняю приказ. Но у нас же нет сейчас войны. У нас же не оккупированная территория. Вы же нас сохранять должны. Да? Вы у меня на работе, понимаете? У народа Украины. А государство это я. Не чиновник, а я. Вы понимаете? Вы Посмотрите, <связать> смотрите, здесь написано. <связать> а, да, да, по одному. По нас не говорят все вместе. Зачем Ознакомьтесь, вы пожалуйста. Ознакомьтесь. Да, ваше удостоверение. Кто вы и что вы? Будем да, разбираться да, с вами. Почему вы так разговариваете со мной? Кто это? Женщина инспектор. Прекрасно. Мы решили сегодня не работаем? Ну, ну поведомляю. Бордюков у нас такой. Бордюков. Вам Любой. Владимир, ну, что он я, что, он я, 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 я Чиновники не работают. Они ну, за наши 60, деньги проходят. Что вы здесь делаете? Кто вас тогда <правление> <здесь правление> направил? Ну, остановились, как сказал непосредственно. Мне кто вам дал? Конкретно вам сказал? Кто ваш непосредственный начальник? Хорошо, вы начальник как непосредственный начальник. Вы исполняете приказы непосредственного начальника.

Чайники в порядке. Значит, так. Минутку. Все, все, слушайте. Послушайте. Одну минуту. Все. Мы не проходим. Это, вы, я вам говорил, что это помещение здание принадлежит нам. Мы своими налогами его содержим. То, что мы здесь сегодня сейчас испытали, я думаю, что э, те общественные организации, которые сегодня принимали участие в митинге, которые с нами проехали три автомайдана, мы сделаем соответствующие выводы. Единственный город на территории Украины, город Смиродонец, который представители общественных организаций, которые заранее подали заявку. Не были пропущены охраны и милиции по, э, по, по такому выводу, что просто на голову не одели. Это о чем говорит? Что в стране узурпирована власть. Наша власть, которая по Конституции принадлежит нам, у нас забрана. Забрана через органы местного самоуправления. Здесь нет таких органов. У нас такой вывод. К вам претензий нет. Выполняйте свой приказ. Только не делайте это так вот, ну, броско. Не бейте нас по щекам. Вы много раз нас били по щекам. Вы у нас наняты на работу. Пожалуйста, у нас к вам убедительная просьба. Не провоцируйте конфликты с народом. А выполняйте свой долг, конституционные и законные права, которые нам даны. Пожалуйста, не забирайте у нас. Что мы и совесть <говорит> никто не видел. все, заканчиваем. Ваше удостоверение мне, пожалуйста, я с милицией нашей буду разбираться. Ну, а, мы это отдельно. Мы подпишемся под это, всеми да. заявлениями, которые вы будете писать. А потому, что, вот такое отношение к представителям громады высказала да, местная власть. Мы не об этом не будем не говорить.